Идем дальше. У меня обращение президента или крик души. Уже год прошел. Вот. После президентских выборов, после этого революции, да? Революция зачем идет? Чтобы на наше было хорошо, да? А что у нас? Люди через полгода, вот возьмем грузинов всех Украина показывает, да? Они через полгода результат получили. А у нас что? Через полгода еще хуже стал. А через год, через год еще хуже, понимаете? Вот мы говорим, коммунисты, их не идеология, да? Вопрос. Убираем коммунистов, а идеология то же самое осталось. Нажмите паски, вам завтра будет хорошо. 1200 зарплата, 940 чем-то гривен пенсия, и вам дадим компенсацию или субсидию на тарифы ЖКХ и все остальное. Когда они дадут? Через три месяца они посмотрят все, а через 4-5 в лучшем случае компенсации дадут. А на что же люди живут? Я по утрам хожу по ну, километров три хожу и прохожу богато мусорные баки. Мне стыдно стоять, что в таком богатом державе люди, блин, солидно одеты возле мусорных баков что-то шукают. Стыдно, понимаете? Идем дальше. Ситуация Верховной Рады. Называется коалиция. Я, я уже выставил один раз до сраки такая, как коалиция. Когда телевизор смотришь, та компания обвиняет тому, та компания взята, что обвиняет того, а в общем-то она коалиция. То зачем их распустить и забудь о них? Идем дальше. Ах, тарифы сказали. Бизнес. Мы с вами говорили, поддержали меня за бизнес, э, за взятки. Поверьте, ничего не менялось. Меня так как проверяли, до сих пор проверяют. До сих пор. И опять же, местные не виноваты, опять же, указы Киева. Но вот стою, не работаю. В чем вопрос? Не работает, да? Экспорт, валюта, они официально курсу продают. Только за что продают? 70%, 75% без тебя продают вот этот А попробуй выйти на улицу, товар продается по рынковым ценам, уже проигрываешь, нельзя работать. Вчера, когда сижу, пишу обращение, это, да, что экспорт убивается, экспортер это самое, люди стоят безработными, да, звоню и оказывается а там еще хуже. Людям не дают купить валюту официально, задерживают, и там же задержки идут. Возьмем полные, которые импорт заходит сюда, и все остальное. И дальше. Вот шут, э, слух идет, что будет партийная система. Что такое партийная система? Покажите одного партийную систему, которая они в партиях. Депутаты Верховной Рады, только проездом здесь их появляется. Давайте мажать так уберем, она уже получится. Директор завода и свои подчиненные, понимаешь? Пошел место купим и выбрать вообще не нужен. Я считаю, что надо мажоритарку по-любому оставить. Что это такое? Делайте свои организации, вечно живите, да? Получается так? А? такая, коррупция... Вы листя, то, то про свои я за всех говорю. За всех говорю. А вы думаете о наших партиях, которые есть, скажут, что продаются или нет? ради бога, скажи, что хочешь, я с тобой согласен. Я тебя прошу, блин, понимаешь? Люди, которые гвоздя не забили, блин, в жизни, трудовые книжки не имеют, ничего не имеют и воспитывают, блин, уже достало. Понимаешь? Вы попробуйте сперва зарубить. Видите, всегда бизнесменам говорите олигархи. Почему они туда идут? Давайте скажу, почему идут. Вы думаете, бизнесмены, которые там сидят, им это надо? Да 300 лет не надо. По меня на президент, кого надо э, потрусить? Богатый. Идут туда это самое. Вот возьмите Зубика, да? Вот вы все говорите, а кто как Зубик Э, столько помогает Черкасу? Кто? Вымер, выборы. Я сейчас тебе похлопаю, сейчас дальше слушай. слушаю. Видишь, зубик здесь это самое. Все гонялись за ним, не давали рекламу. А потом пошли. Э, вот это католик называется, а ну, скажите, Я не вадиток, просто надає. От я хочу, щоб на обращення пошов президент. Здесь багато краще написано, що я сказав. Розвивається проєкт рішення, тому що, наскільки я розумію, член партії, представник партії, яка входить в владну коаліцію, я так розумію, він критикує про владну. я хочу почитать, про что идет собака. бо по рабту, я за моему слушаю, что и знаете. Люди, разумеется, прошлые. Но так как тут собрано очень много серьезных вещей, там чуть не вся политика нашего государства за последний год, я просто прошу, это не ставить сейчас на голосование, потому что и не критизировать эти вещи, которые там были сказаны на нашу пункт ну, не совсем правильно, да, и мы хотели поддержать там, 70% того, что там сказано, но я э, поддерживаю то, что но надо это, принять смешанное решение именно не как э, Запад э, одного депутата, а как решение всей этой миссии Рады, главы, э, главы нашего государства, главы города и Верховной Рады. И это будет правильно обсуждено и осмысленно. Отменение всех депутатов. А сейчас было, как понимать, какие вещи, которые... Практика, Депутат я считаю, не